Всем привет! Меня зовут Жанара, вы на канале Нитка KZ. На сегодняшнем мастер-классе мы будем вязать вот такую красивую сумочку с узором елочки. Сумочка вяжется из полиэфирного шнура толщиной 3 мм. По размеру сумочка получилась высотой 20 см и шириной 25 см. Материалы для вязания сумки: бобина 300 метров полиэфирного шнура, толщина пряжи 3 мм и крючок номер 4. И фурнитура металлическая, карабины для ремешка 2 штуки, колечки, внутренний диаметр 25 мм 2 штуки, пришивная магнитная кнопочка диаметром 18 мм. И украшение этой сумки: квадратные ручки 13 сантиметров. Они изготовлены из прозрачного акрила, сверху на них защитная пленка. Снимаю пленку с двух сторон и получаю красивые ручки. Такие ручки можно приобрести у нас в магазине Нитка KZ. Ссылку я оставлю в описании. И мы приступаем к вязанию. Оставляем кончик нити примерно 5 сантиметров. Набираем цепочку 26 воздушных петель. Вяжем первый ряд, пропускаем первую петельку, вводим крючок во вторую петлю за заднюю полупетельку, вяжем столбик без накида. И так продолжаем. Вяжем до конца ряда всего 25 столбиков без накида. Закончили первый ряд, 25 петель. В конце каждого ряда делаем воздушную петлю для подъема следующего ряда. Кончик нити поднимаем и спрячем его внутри петель второго ряда. Так как я использую полиэфирный шнур, то можно кончик нити опалить, и тогда он не будет распускаться. Если вы используете другую пряжу, то этот метод не работает. Вяжем второй ряд. Вводим крючок за одну полупетельку и провязываем столбик без накида. И так продолжаем вязать до конца ряда, всего 25 столбиков без накида. Заканчиваем второй ряд, связали 25 петель. Не забываем, в конце каждого ряда делаем воздушную петельку. И начиная с третьего ряда все дальнейшие ряды вяжем одинаково. Вводим крючок за полупетельки из двух предыдущих рядов и вяжем столбики без накида. Итак, продолжаем вязать по 25 петель в каждом ряду. Давайте свяжем до конца сейчас третий ряд и посмотрим, что у нас получится.
закончили вязание третьего ряда. Вот такой у нас получается рисунок. Это будет внешняя сторона донышка сумки. И далее, как я и говорила, продолжаем вязать точно так же, как третий ряд, все последующие ряды. И вяжем до высоты 10 рядов с внешней стороны сумки. Давайте провяжем. Далее вы можете немножко перемотать и посмотреть, как это должно выглядеть по итогу. Итак, вот я закончила вязание сумочки. Это внутренняя сторона сумки. Обратите внимание, крючок слева находится. Вот здесь у нас после первого ряда нет рисунка петель. И здесь у нас получается 9 рядов связано по рисунку. А вот это у нас уже внешняя сторона донышка сумки. Здесь в каждом ряду рисунок петель одинаковый, и у нас должно быть 10 рядов. Давайте измерим наше донышко. Получается длина 23 сантиметра и ширина 11 сантиметров. Далее мы с вами вяжем стенки сумки, делаем воздушную петельку, переворачиваем. Теперь начинаем вязание с воздушной петли. Опять же, вводим крючок в первую петельку, вытягиваем петлю наружу и провязываем заднюю петлю через переднюю. Это у нас первая петелька. В этом ряду мы с вами еще не будем вязать узор, нам нужно связать подготовительный ряд, мы вяжем его просто столбиками без накида. И вот так продолжаем вязать до угла. Получается, первая петля была воздушная, плюс еще 24 петли, столбики без накида, итого 25 петель вот до уголка. Закончили, связали первая петля и 24. Итого 25 петель. Переходим теперь на боковую сторону, и здесь нам нужно связать с вами 10 петель. Вводим крючок вот в эти петли, их должно быть ровно 10. Переходим на вторую длинную сторону и здесь вяжем 25 столбиков без накида. И у нас остается еще одна последняя сторона, короткая. Здесь мы вяжем 10 столбиков без накида и вводим крючок в те петли, вот которые я показываю на этой стороне.
Закончили. По окружности получается 70 петель. И теперь нам нужно закрыть ряд. Вводим крючок в первую петельку горизонтальную, вытягиваем петлю на изнаночную сторону, переворачиваем и на изнаночной стороне делаем одну воздушную петлю. Если петля длинная, надо немножко затянуть сначала, затем вяжем воздушную петлю, опять переворачиваем на внешнюю сторону. И теперь мы вяжем первую петельку следующего ряда. Вводим крючок под местом соединения и провязываем одну воздушную петлю и вытягиваем заднюю петельку через переднюю. Итак, мы закончили с вами, связали подготовительный ряд и связали первую петельку ряда, в котором мы уже начинаем вязать узор. Для вязания узора вводим крючок в основание этой же первой петли и вытягиваем длинную петельку. Затем одну петлю пропускаем и в следующую в основание петли вновь вводим крючок и вытягиваем еще одну длинную петлю. Таким образом на крючке у нас 3 петли, через них провязываем одну. Далее вводим крючок в серединку той петли, в основании которой мы связали последнюю длинную петлю. И провязываем один столбик без накида. Продолжаем. Вводим крючок опять в основание этой же петли, вытягиваем длинную, одну пропускаем и в следующую в основание петли вяжем вторую длинную петлю. Провязываем их одной петлей и затем вводим крючок в середину последней петельки и провязываем один столбик без накида. Итак, мы с вами продолжаем вязать этот узор. Сначала вывязываем 2 длинные петли, провязываем их одной петелькой и затем один обычный столбик без накида. Продолжаем вязать до угла, у нас должно получиться 12 раппортов узора. Давайте посчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Пока мы связали с вами узор по одной стороне, теперь переходим на короткую сторону. И здесь мы продолжаем точно так же вяжем узор. Смотрим только на петли, провязанные в последнем ряду. Ориентируемся по ним. И продолжаем вязание нашего узора до следующего угла.
Итак, мы провязали до угла, плюс еще 5 раппортов узора. И далее продолжаем, провязываем еще одну длинную сторону и одну короткую. Всего у нас должно получиться 35 раппортов. Заканчиваем вязание первого ряда и довязываем последний 35 раппорт узора. Обратите внимание, что вот здесь у нас последняя петелька осталась, и мы вяжем вот сюда, в эти петли, 2 длинные петли. 1 и последняя петля к первой петле. И это у нас последний раппорт узора. Теперь мы закрываем ряд. Найдите первую горизонтальную петельку, введите крючок с изнаночной стороны наружу под этой петлей и затяните открытую петлю на изнаночную сторону. Затяните эту петлю потуже, свяжите одну воздушную петлю, затем переворачиваем и далее мы вяжем второй ряд. Но вначале давайте посмотрим на наш первый ряд узора, посчитаем раппорты. Вот 1 раппорт, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Последний 35, вот здесь у нас соединение ряда. 35 раппортов узора, 70 петель по окружности. Далее вяжем второй ряд, вводим крючок ровно под местом соединения в первую петлю. Провязываем одну петельку и провязываем заднюю петлю через переднюю. Теперь вяжем узор. Найдите опять самую первую петлю и вводите крючок в основание этой петли. Вытягиваем длинную петельку. Затем находим следующий обычный столбик без накида, вводим крючок в его основание и провязываем вторую длинную петельку. И одну петлю через 3 петли на крючке. Вводим крючок в середину этой же петли и вяжем столбик без накида. И так продолжаем вязание узора. Мы продолжаем, вяжем этот узор до конца ряда. Заканчиваем второй ряд. Здесь у меня опять остался последний раппорт. Я хотела вам еще раз показать. Вот у нас последние петельки, в которые мы вяжем 2 длинных столбика без накида. И провязываем их одной петлей. И все, закрываем ряд. Здесь у нас тоже по окружности 35 раппортов, 70 петель.
И далее мы продолжаем вязать точно так же, как предыдущие два ряда, вяжем третий ряд. Давайте посмотрим на наш узор. Вот вы видите, у нас образуются вот такие вот как бы V-образные узорчики. Они находятся ровно друг над другом. И в процессе можно немножко выравнивать стенки, они могут немножко выгибаться, мы их разравниваем. Так мы с вами продолжаем вязать вплоть до 22 ряда включительно. Вяжем только все ряды с узором. Мы закончили, связали 22 ряда узором. Вот здесь у меня проходит шов. Такая сумка получается по высоте. Вот здесь шовчик. И мы можем с вами посчитать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Мы связали с вами 22 ряда узора. Давайте измерим сумку. Высота получается примерно 19-20 сантиметров. И мы вяжем последний ряд, делаем закрытие ряда, и оно немножко отличается, обратите внимание. Здесь мы не делаем воздушную петлю, а одеваем петлю на крючок и провязываем петельку вперед. Затем вводим крючок под следующую петлю и провязываем соединительный столбик. И так продолжаем вязать соединительными столбиками по всей окружности сумки. Всего 70 петель. Мы закончили последний ряд, связали 70 петель. Вот так у нас выглядит край сумки. Теперь кончик нити отрезаем и закрываем последнюю петельку. Теперь мы будем с вами обвязывать ручки для сумки. Оставляем короткий кончик, примерно 2-3 сантиметра. Делаем одну воздушную петлю. И далее обвязываем столбиками без накида. Старайтесь вязать так, чтобы у вас верхние петельки вот эти были затянуты потуже. Для этого не тянитесь за ниткой крючком, а как бы подавайте себе нитку левой рукой, чтобы крючок не растягивал верхнюю петлю. Вот так подаем ниточку. И обвязываем ручки. У меня получается всего 28 петель. У вас может быть другое количество петель, это не принципиально важно.
Итак, продолжаем, вяжем вот до этой отметки. Закончили. У меня получилось 28 петелек. И теперь кончик нити я отрезаю и прячу его внутри петель. Примерно вот так будут выглядеть у нас ручки на сумке по высоте. И одна ручка у нас уже готова. Нам нужно обвязать вторую ручку точно так же. Я закончила, обвязала вторую ручку. Они одинаковые. И количество петель тоже одинаковое. По 28 петель. Теперь я буду пришивать ручки. Вот здесь я отметила 15 петель для ручки. Здесь тоже 15 петель. Затем вот здесь между ручками 20 петель. И здесь 20 петель. И, как вы видите, маркеры находятся ровно друг напротив друга. Здесь слева и справа у нас должно быть одинаковое количество петель. И чисто визуально должно выглядеть тоже симметрично. Пришивать будем прозрачной мононитью. Это такая тонкая леска. Прикладываем ручки и просто аккуратно пришиваем вручную потайными стежками. Я закончила, пришила ручки к сумке. Они находятся друг напротив друга на одинаковой высоте и выглядят очень симпатично. Далее я буду пришивать магнитную кнопочку. Она состоит из двух частей. Пришивать мы ее будем ровно посередине. Примерно вот на этой высоте. И пришиваем точно так же прозрачной мононитью. И вот я закончила, пришила магнитную кнопку. Далее я буду вязать ремешок для сумки. Оставляю длинный кончик нити примерно 20 сантиметров
Набираю цепочку 81 воздушная петля. Готово, набрала цепочку 81 петелька и теперь вяжу первый ряд. Первую петлю пропускаю, ввожу крючок за заднюю полупетельку второй петли и провязываю соединительный столбик. И так далее продолжаю вязать соединительными столбиками всего 80 петель до конца ряда. Заканчиваю первый ряд, связала 80 петель. В конце ряда делаю воздушную петлю, переворачиваю и вяжу следующий ряд, второй ряд. Ввожу крючок только за одну полупетельку и провязываю соединительными столбиками 80 петель до конца ряда. Точно так же, как и второй ряд, я вяжу вплоть до 8 ряда. Все ряды вяжем только за одну полупетельку. Закончили, связали 8 рядов. Обратите внимание, что кончики нити находятся с противоположных сторон друг от друга. Здесь тоже оставляем длинный кончик 20 сантиметров, отрезаем и вытягиваем последнюю петельку. Теперь нам нужно пришить ремешок к карабинам. Прикладываем карабин позади ремешка и тонким крючком пришиваем. Делаем примерно 4-5 стежков. Кончик нити нужно спрятать внутри петель ремешка, чтобы ниточка у нас не распускалась из ремешка. Мы ее прячем несколько раз в разных направлениях. Кончик нити отрезаем, и если это полиэфирная пряжа, то можно его слегка опалить, чтобы он у нас не крошился. Теперь нам нужно пришить второй край ремешка к другому карабинчику. Мы закончили, пришили карабинчики к ремешку. Давайте измеряем ремешок. Длина получилась примерно 72 сантиметра. Теперь нам нужно прицепить ремешок к сумке.
И вот наша сумочка полностью готова. Это остаток пряжи от мотка в 300 метров. Давайте еще раз полюбуемся нашей сумкой. Сумочка получилась по размеру небольшая, но очень вместительная. Красивый узор. Стенки сумки хорошо держат форму, как и ручки тоже стоят надежно. И плотное донышко. Вот такая застежка у нас, магнитная кнопочка. Застежка хорошо держит две стенки сумки. И давайте измерим нашу сумку. По высоте она получилась 20 сантиметров и по ширине 25 сантиметров. Я желаю вам приятного вязания. Отмечайте меня на ваших работах в инстаграме. Мой аккаунт Нитка.kz. Всего хорошего и до новых встреч!